вооружені сили. Уважаємо, товариші генерали, офіцери, прапорщики, сержанти і солдати. Это замечательное весеннее утро, находясь на центральной площади города Читы, мы отдаем дань глубокого уважения великому подвигу наших отцов, дедов и прадедов. Ровно 77 лет назад, 9 мая 1945 года, завершилась самая кровавая война в истории нашего Отечества. Наш народ и его воины вели справедливую и священную войну. Защищали свободу и независимость своей Родины от фашистского порабощения. В борьбе против фашистской агрессии советские воины показали боевую мощь превосходства военного искусства. Боевые успехи наших войск стали возможными благодаря единству армии и всего народа, их массовому героизму, мужеству и отваге. Основой этих качеств стала безответная любовь к своей Родине, лютая ненависть к фашистским захватчикам, верность патриотическому долгу и уверенность в победе. Выражаю глубокую благодарность ветеранам, выстоявшим в годы суровых тысячелетий, и низко склоняя голову перед теми, кто навечно остался в строю. Вечная память и слава. Годы войны самоотверженно боролись в тылу врага партизаны и участники подполья. Объединенный интим, единым порывом, все для фронта, все для победы. Весомый вклад победу над врагом не стоит наше, но стоит разыкание. Суровые годы в крае были сформированы и обучены для правильного фронта воинских формирований, проявившие исключительный героизм и стойкость на полях сражений с фашистскими захватчиками. Сотни тысяч воинов ЗВКС награждены орденами и медалями. Уважаемые ветераны, сегодня, несмотря на сложную военно-политическую обстановку в мире, когда стоит вопрос о будущем нашей Родины, вы можете по праву гордиться своими сыновьями и внуками. Кто сейчас с оружием в руках, добивает нацизм в ходе проводимой специальной военной операции. Начатое вами дело мы обязательно доведем до полной безоговорочной победы. Наши воины были, есть и будут надежные опоры России. Вечная память героям, павших за свободу и независимость нашей Родины. Вечная слава нашему героическому народу. Победителю! Слава вооруженным силам! Ура, товарищи!